Давайте приготовим безумно вкусный десерт из натуральных продуктов. Такое ягодное суфле можно и нужно на похудение и сушки. Здесь всего 70 килокалорий и 10 граммов белка. Пробуем. Наливаем в емкость воду, добавляем желатин и даем настояться 10 минут. А пока достаем ягоды, у меня это вишня. В следующий раз попробую смородину. Засыпаем ягоды в блендер, добавляем мягкий творог и сазан по вкусу и хорошо взбиваем до однородной массы. Нагреваем желатин, можно в микроволновке на средней мощности 1 минуту. Добавляем в блендер и еще раз взбиваем. Заливаем смесь в формы и ставим в холодильник на 1-2 часа. И получается вот такая красота. Вкусно, натурально и самое главное, полезно.